руками надо, а не головой! Козёл! Наплодили уродов. Сначала машину купят, потом права, а то, что ездить, надо уметь. Куда? Придурок! С твоими мозгами каток водить надо! Кретин. Я не только деньги берут. Тоже покупают, наверное. Страна козлов и баранов. Голосуешь за худого. Глядь, через год сидит кабан в телевизоре, рожа, что жопа еще. Меня учит, как жить, как. Где на Таганке? Вот за тем домом направо. За тем домом? Это театр на Таганке за тем домом. В нашем поколении дебилов меньше было. Что ты ерзаешь, корова? Ты зеленый от красного, отличаешь. Зеленый иди, красный стой. Что ж такое? Были же люди, как люди, и вдруг все сразу стали кретины. Парадокс. Погуди, а? Это когда на пароходе поплывешь. С вас 66 рублей. Подождешь 5 минут, я товарищ. Таких придурков даже бабы не ждут. Куда тебе, парень? На Брайтон Бич. А сколько будет стоить? 45. 45 чего? Чего? Долларов. А дешевле нельзя? Не, нельзя. Туда садись. Здрасте. Брайтон Бич. Чего орешь? Ой, я думал, вы по-русски не понимаете. Думал. Думать меньше надо, а соображать больше. Не в России теперь. Вот уроды. Каждому надо притормозить и поглазеть. А что это там? Одним уродом больше. Это вы про меня? А про кого? Что ты приперся сюда? Так, людей посмотреть. Посмотреть. Я вашего брата хорошо знаю. Давно еще. Сначала у знакомых, потом посуду мыть или грузчиком в магазине. Квартирку снимешь и приехали. А там, куда кривая американской мечты выведет. Зря вы так. Я родину люблю. А, патриот. Русская идея. Достоевский. Держава. А где твоя родина, сынок? Сдал Горбачев твою родину американцам, чтоб тусоваться красиво. А теперь твоя родина две войны и Крым просрала. Русских людей в Прибалтике сдала. Сербов на Балканах сдала. Родина. Сегодня родина там, где задница в тепле. И ты лучше меня это знаешь. Затем и приехал. А у вас брат в Москве есть?